Янукович э, вышел в Харькове и сказал, я не буду выполнять, э, точнее, не буду подписывать документы, которые Рада мне принесет. Какую статью применили? Он это высказал на основании 105-й статьи угроза президенту. Ему у него не было возможности исполнять свои президентские обязанности. А, Возьми водички, холодной попей. А, я вот хочу рассказать. Этот человек реально боится. И делает просто... Победу, <laughs> Это, Это жесть какая-то. Значит, читаю тебе. Читаю. 112. В случае досрочного прекращения полномочий президента в соответствии со статьей 108, 109, 110, 111 этой конституции, исполнение обязанностей президента Украины на период до, э, оброня, до избрания э, и вступления на пост нового президента Украины передается премьер-министру Украины. Вот. Да? да? В случае, внимание, в случае досрочного прекращения полномочий президента Украины в соответствии со статьями 108, 109, 110 и 111. Так? Ну, так я или я нет? Не Что? Ты же читаешь? Да я же у тебя спрашиваю, так там было написано или нет? Я не знаю, как там написано. Открой, я читаю, проверь я не Открой, проверь меня. Открой, проверь меня. не хочу, но я тебе верю, но... веришь. Так вот ты мне говоришь о том, что должен был премьер-министр. А скажи мне, какую статью применили, когда Янукович э, вышел в Харькове и сказал: Я не буду выполнять, э, точнее, не буду подписывать документы, которые Рада мне принесет. Какую статью применили? Он? Это высказал на основании 105 статьи ГОЗа президенту. Ему, у него не было возможности исполнять свои президентские обязанности. Ты серьезно? Кто тебе так сказал? Харькове он обратится? Захватит, С чего ты это взял? Послушай, опять ты начинаешь перебивать. С и захватит, И захвачен Но этот же факт не установлен. И для того, чтобы обеспечить свою безопасность, он был вынужден покинуть Киев. Вот в чем дело. Я бы тебе на это указал. Но этот же факт не установлен. Зачем ты сейчас Опять на него не опираешься? Установлен. Все. Ну, что ты. Не установлен. Ну не устан Если установлен, то... Ну, не говори. Подожди. Если ты этот факт установлен... Ну, успокойся. Зачем ты сейчас пат говоришь со мной одновременно? Успокойся. успокойся. Чувствую, Если этот факт установлен, ну, скажи мне, каким документом? Я тебе не буду ничего говорить. Почему? Это бесполезно. Почему? Ну потому ты весь сальный, блин, скользишь, как этот самый. Ну все так ты мне происходит? дай документ, смотри. А вот слушай, мы с тобой слушай. сейчас объясню. Ладно, Помогу. все, давай так. Давай. А сейчас мы сделаем параллельно выход такой, легкий тебе сейчас. Давай. Ты говоришь, смотри. Ты Да. Скажи мне, пожалуйста, акт про возглашение независимости Украины 1991 года. Знаешь? Ну знаешь? А что случилось? Мы уже там все подожди, определили. Подожди, сейчас я тебе параллель приведу Сейчас я тебе пролей. Да, да, правильный давай. Твою же пролей. Хорошо? Угу. Акт провозглашения независимости Украины 1991 года. Открой, пожалуйста. Провозглашение. Акт провозглашения независимости. Да. Хорошо, сейчас. Года, да, сейчас, секунду. Давай. A few moments later. Открыл. Прочитай, пожалуйста, первое начало, как пишется. Что прочитать? Постановление ну, Верховной был. Рады Украинской РСР. Про нет, провозглашение нет. независимости Украины. Это? Ну, 91, 91 год, давай. 91 Это самое, август месяц. Да, 24 августа, что? Давай, давай, как там написано? Что? Ну, самое начало. О провозглашении этим... независимости, ведомости Верховной Рады Украины, 1991 год, номер 38, страница СТ-502. Верховный Здесь. Совет Украинской Советской Социалистической Республики постановляет провозгласить 24 августа 1991 года Украины независимым демократическим государством. Что ну, такое? ты не то читаешь? Как не то? Ну, постановление, номер документа, читаешь... 14... постановление, акт независимости, я же тебе сказал. Акт, акт независимости. Иск... Акты, хорошо. Акты О провозглашении независимости, исходя да. из навившей смертельной Но... опасности над Украиной в связи с государственным переворотом СРС... СССР 19 августа 1991 -го года продолжает тысячелетнюю традицию создания государства в Украине, исходя из права на самоопределение, предусмотренное Уставом ООН и другими международными правовыми документами, осуществляя декларацию о государственном суверенитете Верховный Совет Украинской Советской Социалистической Республики, торжественно провозглашает независимость Украины и создание самостоятельного украинского государства Украины. Территория Украины неделима, неприкосновенна. Все. Отныне на территории Украины действует исключительно когда... Конституция и законы Украины. Дальше, дальше уже, вот как ты считаешь, это нормально? Да? Естественно. И какой суд, где Конституционный суд, который признал, какой суд признал акт вот этот вот, что там было, в августе был незаконным, какой суд признал действие в августе 90 вот этого вот, 19 по 21 августе незаконным, есть такой суд, который признал. Ты серьезно? Я тебе серьезно, да. Смотри, Давай. если ты о том, на каком основании это произошло, я тебе объясню. Нет, не основании. Какой суд признал? А кто был против? Что, он был? что это был путь? Что он был незаконен? Объясню где тебе. Этот? Где? А как вот? Где а где без... ГКЧП? Я сейчас твои слова говорю, как ты мне Слушай внимательно. Давай. Вот когда Советский Союз был на финальной стадии развала, когда блокировали работу всей коммунистической партии, Опираясь на конституцию 1977 -го года, ее 72-ю статью и э, союзный договор 22 -го года, 26 статью, Украина провозглашает свой суверенитет. Какой суд а вследствие чего провозглашает акт независимости. Какой суд признал, что в августе был незаконный переворот? Объясняю тебе, на основании того, Может. что партия была, работа партии была блокирована. Какой ты меня суд слышишь? признал? Чего, Где какой, суд? чего? Какой? Чего? Суд? Суд какой суд? Какой-то признал, что был в эти незаконный приворот. А здесь идет речь о том, что угроза была. Какая угроза? Понимаешь? Была? Какая угроза была за меня и для Украины из Москвы? В чем она заключалась, скажи мне? Читаю еще раз, может ты не понял. Читаю. Исходя из смертельной опасности, которая, давай я переведу, вам не сложно. Нет, я все понимаю. Ну а это, что тогда руках, спрашиваешь? Объяснил тебе только что. Была блокирована работа партии. И это угрожало именно не э, безопасности, которая э, Украины в связи с государственным переворотом СССР 19 августа. Партию да. блокировали, а кто ты понимаешь? Я сказал, что это был переворот. Где суд? Какой суд? Какой суд? Какой суд признал, что в 19 году, что в 91 году, в 19 августа был первый первый Объясню тебе. Какой как суд Никакой не признал. Но вот. когда, значит, он был но когда кому... Я, я тебе объясняю. Слова. Слушай сюда. Должен какой-то признать, что был ли там перевороты? Совершенно верно, должен но. признать. А суд... А. Было обращение коммунистической партии после да. того, как уже совок развалился. Обращались в суд, и суд отказал Понятно. им выносить решение по поводу законности либо незаконности. Понимаешь? Значит, решения сюда не было. По поводу чего? Ну, по поводу был законный переворот или незаконный переворот. 19 августа. 22, 22 Верховный... августа Верховный Совет этот факт установил. Не подожди, Верховный Совет это суд. Так был государственный орган. И какая смертельная опасность угрожала Украина? Я же тебе пояснил. То есть, партия, то есть ограничение работы коммунистической партии. Партия была блокирована, она не может работать. Да, Это видно. установил. Значит, ограничение работы коммунистической партии для Украины была смертельная опасность. Конечно. Ну, понятное дело. Потому что Украина без коммунистической партии никак не могла. Это точно. Это факт установленный. И а я мере, тебе мере. еще Мерс, раз повторяю. Именно нет. на основании Мерс, Конституции, нет. на основании Мерс. союзного не договора, не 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 договора не не стоп, мы выходим, как в, принципе, не выходить, не выходить, как в принципе и все республики могли выходить. Но никто не выходил. Не перебивай меня. Но никто Не перебивай меня. Мы такое право имели. Был закон 19, по-моему, 04 который нам это право предоставлял. Но им никто не пользовался этим правом, потому что Советский Союз развалился. Прекратил свое существование, такая формулировка существует, знаешь? 26 да. декабря. Слышал? прекратил свое существование. Да, существование. да. И все. Советский Союз когда прекратил свое существование? Что? Когда Советский Союз... Я прекратил... же тебе... Ты плохо слышишь, скажи мне. Нет, нет, еще раз, давай. 26 декабря. А когда Конституция, а когда Украина прогласила независимость? 24 ты, августа. Ты не понимаешь, о чем идет речь. 24 августа. Ну, Объясняю тебе еще раз. 22 а, августа был установленный факт Президиумом Верховного Совета СССР и квалифицировал действия ГКЧП как заговор и попытку государственного переворота. Попытка, но его не было. Попытка, правильно. Ключевое слово попытка. Объясняю. Постановив, заключить, упила, а то, постановив заключить под стражу инициаторов Путча и активно содействующих им... В тот же день были арестованы некие граждане Геннадий Янаев, Крючков, Азов. Ну. Ну, Что так ну, это была попытка, а не переворот. Дядя, Ты дурак. Объясняю еще раз постановили заключить под стражу определенных людей, заговорщиков, а потом Совок прекратил свое существование. Когда? 26 декабря. Так, а когда было постановление, а что? Я ж тебе объясняю, опасным. ну зачем ты такой тупой? Что, третий Нет, раз тебе? Зачем такой тупой? Третий раз тебе объяснять я не хочу. Скажи ну, мне, вот ты смотри, приперся, смотри, ты, смотри, приперся смотри, ты приперся, смотри, ты, смотри, ты укакался с Януковичем? Ты а укакался, теперь, мы... укакался а теперь, мы... с этим а теперь, самым с госпереворотом имеем, в Украине, э, с его а полномочиями, имеем, с, со 112 а, статьей. Вот везде, а где украина. только можно было. Потянул а меня сейчас в совок, смотри, там смотри, тоже укакунился. Смотри, Куда дальше ты меня потянешь? Тебя, смотри, Куда смотри, дальше смотри. потянешь? Украина. украина. Чтоб всего лишь была попытка переворота, да? На основании этой попытки в 1991 году только попытка. Советский Союз Совет еще не развалился только попытка переворота, да, когда он только еще не успел закончиться, Украина прозгласила акт независимости на, на нарушение всех статей. В то время в 90, был закон в 90-м году, по-моему, да? Кстати, Советской Конституции прямое действие не имело, чтобы ты знал, на всякий случай. Куда Поэтому не имела статья... Куда статья не имело А? Куда она не имела действия? Не имела прямого действия. Конституция СССР никогда не имела прямого действия. Она имела... Все так у нас в Конституции у СССР характер. такое же самое право, потому что Конституция СССР действует в строгом соответствии с Конституцией СССР, если а, ты слушай, этого не знал. Ты знаешь, такое прямое действие и декларативный характер, разница, ты понимаешь? Я тебе сказал все, что хотел сказать. Ты с этим вот я тоже тебе саксом. сказал, вот смотри. Только у тебя аргументов нет. Давай, подожди, давай аргументацию давай сухому остатку с тобой. Аргумен, я ты, знаешь, аргументацию. Нет, я, а тебе нет, я, подожди, я тебе подожди, зачитал постановление. Я тебе зачитал документы, давай, давай, название документов. А ты мне всего лишь накидываешь какие-то общие фразы. А, общие фразы? Да. Ни хрена себе, какой скользкий. Ну, хоть вещь. на один документ, хоть открой мне один вещь, документ, скажи мне номер, и на основании этого ты, документа ты вот иди, говоришь определенные вырезал, вещи. Да, ты вот вот хотя бы это сделал. И ты мне... Помогут, давай и вернемся и с тобой от... к Конституции 112 статье. Ты убежал от нее. Да. Давай, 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 не, подожди. Там было написано, точнее, ты говорил, что премьер-министр должен быть э, исполняющим обязанности президента. Mm, yeah. Да? Вот yeah. это, а, эта возможность, она прописана в 112-й статье Конституции. Yeah. Вот yeah. если ты ее откроешь, сейчас прямо, ты прочитаешь, что это применяется в случае досрочного, примен... э, досрочного окончания э, президента... Э, как там написано? A few inches later... В случае досрочного прекращения полномочий президента. Где было досрочное прекращение полномочий? А тогда на каком основании был назначен временно исполняющий обязанности? Тяжелый случай. Потому что президент открытым заявлением отказался выполнять свои конституционные обязанности. То есть получается, что президент тоже имел действующую власть? Очень точно подмечено. Был президентом, то, не э, до не нужно меня перебивать до момента вступления на пост нового президента, который был, которым был выбран Порошенко, он был что, что президент Янукович имел власть или нет он еще раз тебе повторяю был президентом до момента вступления на пост Новообранного президента а попрос, Украины власть, в соответствии с 108 статьей Конституции Украины. Президент Янукович имел власть или нет? Он был президентом. Я Ему достаточно вопрос, было имел, вернуться в Украину он имел. и, и он начать. Был президентом он власть имел или нет? Я ж те, президент имеет власть. Ему а, достаточно именно, было все. вернуться в Украину, отменить постановление Верховной Рады. Приступить к выполнению своих обязанностей. То есть получается так, президент имел власть, правильно? А кто у него его по забрал? Подожди, что мы имеем по поводу здесь? Не знаю. А, то есть Верховная Рана вы, вынесла назначение, значит, поставление назначения исполняющего обязанности временного президента, а. правильно? А. В то время, когда президент настоящий находился на территории Украины, то есть да. в Харькове, правильно? Да. И получается, двое власти на Украине. Нет. И Верховный Рада имел нет. временно исполняющие обязанности, и президент имел власть. Президент а как? власть имел, так. но отказался выполнять конституционные обязанности, понимаешь? Какие? Подписывать законы, да. которые он... принесет а Верховный Рад. Из-за того, что он был по основанию 105 статьи, был вынужден. Ой, как удобно. Кто это решил? Опять. Каким, это судом, каким судом? Каким судом это а, зафиксировано? Какими органами зафиксировано? Какой постановле... для каким постановление. Да успокойся, проблем. ты дай вопрос да? да что ты дымишь? А, значит, Зачем объявлен? ты был дымишь объявлен? постоянно? Алло. Для этого достаточно. Объясняю тебе альтиматум еще раз. Объявлен? Я альтиматум могу говорить объявлен? все, Подождите. что угодно. Послушай меня. Я могу говорить все, что угодно. Если мои слова. Превышают норму какого-то права, я за это могу понести ответственность. В случае если парасюк непосредственно с майдана, провозглашая какие-то вещи, совершает преступление, как ты считаешь? Угрожает президенту? Почему в этом случае в отношении парасюка не было возбуждено уголовное дело? Хороший вопрос. Почему? Это тебе я задаю вопрос. А ты, ты же ссылаешься, обезет ты обезет, ссылаешься, обезет. подожди, обезет, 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 ты обезет. ссылаешься а на то, закон, вешает, ты, ты ссылаешься а на вы, то, послушай, могу, послушай меня, зачем ты меня перебиваешь? Это твоя аргументация, что он что-то там провозглашал. Где этому, где этому подтверждение? Нет этому подтверждения. Если этому подтверждения нет, значит этого... Я это слушаю. Нет кто, кто, сидишь, а? кто это подтвердил? Ты сидишь, ты Каким органом? Да, чего ты дымишь? Еще раз, он заявлено. не президент, это не чтобы публичное, его публичные заявления были документы. Да, да, да. Еще раз, документ, которым была зафиксирована угроза жизни президенту. Ультиматум был? Скажи мне, ультиматум был или нет? Я тебе еще раз спрашиваю. Ультиматум был или нет? Я не знаю этого, Посмотри. никто не установил. Мои слова. Еще раз. Если Гови, ты ультиматум ссылаешься ультиматум на, было, над... успокойся, что ты Ус успокойся. что ты делаешь? Успокойся. Успокойся. Если покажу. же, если же ты считаешь, что ультиматум в отношении был я, успокойся. Ультиматум если бил ты бил, успокойся, бил. я тебе говорю, что ты дымишь. Ну а что ты меня, бил. а что ты меня перебиваешь? Как я не Вопрос ты тебе не хочу спеши. задать Если да, было не совершено не тебя, преступление прот... Нет, подожди, давай так Зачем ты, ты меня разберемся, перебиваешь? разберемся с парасюком. Давай мы разберемся, если ты считаешь, что было нарушение закона, я не буду вы ничего сказать. набирать, это, не твоя, аргументация. это твоя аргументация, это твоя аргументация, ты, пожалуйста, и доказывай, правда, свои не аргументы не я тебе доказал, все не абсолютно не те, которыми я тебе аргументирую, аргументирую. факты, которыми я апеллировал. Повторяю, никакой аргументации, это фактов. Пожалуйста, Парас. вот Сам нет взяли. документ. Документ. Он это не президент. Это публичное высказывание. Он не президент, чтобы его все публичное понятно, высказывание. Все. Он не, план, да. он не президент. Он не президент, чтобы его публичное Выпущено высказывание было, было расценено а, как документ. Если он запуску, совершил преступление, вопрос. пожалуйста, мне факт, от, э, говорящий Последний о том, вопрос. что Последний в отношении вопрос. него было возбуждено хоть какой-то материал. Вопрос. Хорошо, ну, вот у вас страна такая. Последний вопрос меня волнует. А, был, есть такая статья, закон Украины, по-моему, семьсот об Амнистии на Майдане. Было у вас закон. Мы об не пойдем с тобой дальше, пока мы не определимся дальше, здесь, не в не Конституции, понимаешь? Дальше. Был закон об Амнистии. Давай, Третьим пожалуйста. он был прописан э, в соглашении Януковича с оппозицией. Там какие у тебя вопросы? Там у тебя какие. закон об амнистии. Давай, уже и по закону тоже сядь в лужу, и все будет. хорошо. Давай об Амнистии на Майдане. Давай, забирай. С тобой все понятно. Тобой все понятно, действительно все понятно. Да, да, да. Все что там понятно. тебе не ясно? Давай, 743 закон открыл. Тебе там что не ясно? Открой, пожалуйста. Я мне спрашиваю что, два вопроса. Что тебе один. там непонятного? Один вопрос мне волнует. Ну, тогда что, что, тогда вот смотри, пишешь? вот пишет статья первая, да? Угу. Прочитай, пожалуйста, если не сложно. Читай твой аргумент и читай. Освободить от уголовной ответственности в порядке и на условиях определенных законов, там, лиц, которые были участниками массовых акций протеста 25 ноября и являются подозреваемыми либо обвиняемыми подсудимыми в совершении в период с 21, с 21 ноября 2013 года по, всего, по день вступившего что-то в силу настоящего закона, да, и содержат признаки уголовных преступлений, предусмотренных статьей, статьями 109, статьями 112, дальше, дальше читать не хочу, угу. уголовного кодекса. Вот видишь, то есть амністія. Стаття 109 и і стаття А тепер давай посмотрим, що такое стаття 109 Уголовный Кодекс України. Друзі, сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива. Тільки разом ми сила. А в договорі было що прописано в соглашенні? Вот давай мы этот закон, закон Украины 743. Я тебе, я же вопрос закон тебе задаю. Вопрос тебе задаю, что было в соглашении прописано? Соглашение было прописано и возврат Конституции, и принятие закона. Смотри, Фатист. я тебе прочитаю. Верховная Рада примет третий закон про освобождение от ответственности, который которая расширяется на... Подожди, я переведу, у меня все тут украинский язык. Ты же украинский не понимаешь. Так, Верховная Рада примет третий закон об освобождении от ответственности, который будет распространяться на те же правонарушения, что и от 17 февраля 2014 года. Объясняю, что это значит. Этот закон об амнистии был принят 29 января 2014 года. Подожди, не надо мне уходить от этого. Я Я, тем... Ты зачем и меня перебил? Мы говорим закон. Ты не то говоришь. Мы говорим закон номер 700. Договор открой сейчас. Мы соглашение, говорим о, законе, соглашение 743. с оппозицией открой. Мы говорим о законе. Я тебя услышал. 743. Соглашение с оппозицией открой. И мне не нужно. Мы говорим о законе 743. Еще раз. 3. Да, да. Соглашение с оппозицией открой. Открой. Мне не нужно оно. Еще раз нужно, 743. потому что здесь... Открой, пожалуйста, закон. На, яблоко и заткни свою пасть. Объясняю тебе еще раз. Здесь написано, здесь написано, что в соответствии с, Здесь написано, что в соответствии на те же самые правонарушения, что и от 17 февраля. Если ты откроешь... Послушай, если ты откроешь сейчас закон от 17 февраля, ты увидишь, что там те же самые правонарушения, как и в законе, который ты открыл. Открой закон 743. Давай сначала начнем от тот, который 17. -х. Ты меня слышишь вообще? Мы не можем идти от конца. Мы должны открыть закон 743. Я Объясняю тебе последний ты раз тебе. тебе тоже куда ты Мы должны открыть, открыть закон, закон от 17 закон. февраля 2014 года. Слушай, потому что в соответствии с сделать, этим законом, законом был принят управлять. тот закон, который ты и говоришь. Не Именно не те считали. правонарушения и прописали, потому что боишься. здесь в договоре это и написано. Боишься, Такие боишься, же самые боишься, правонарушения. Как, боишься, как, как будет распространяться на те же правонарушения, что и от 17 февраля 2014 года. Понимаешь Прочитаю. это или нет? Прочитай статью 109 Уголовного кодекса Украины 112. -й. Я тебе еще раз повторяю, -й, 112 -й. для того, чтобы Прочитание ты 112 понял в конце Я концов, не хочу. этот закон был принят, потому он, что он не в соглашении он, было написано, он, он не что он будет принят, третий закон об он, освобождении он от ответственности, который будет распространяться. Ладно. Короче, на те же права что и закон от 17 февраля. Ты будешь открывать или нет? Ты будешь ссать? Ты, по-моему, перепутал. Я же тебе объясняю. Ты а закон от 17 ты февраля... Ты Ты чего голдишь? Пот... Ты уже голос потерял. Ты голос потерял. Что за такой писун? Ты, короче, перешел на личности песун? оскорблять не, меня, не, чтобы меня я оскорбляю? тебя, дурака, переключил? Серьезно? Да ты же уже сгорел четыре раза. Сышь. Открой то, что я тебе говорю. Объясняю, там те же самые правонарушения, те же самые. Успокойся, Уголовную закрой рот. Что, там... что такое стать уголовной статьям? Успокойся, Ладно, Успокойся. там я записи, те же за... самые. За... Ты можешь рот закрыть Отпеть. или нет? А, вот Возьми водички холодной, попей. Я вот хочу вот рассказать, этот человек реально боится. И делает просто... Это понятие. жесть какая-то. Ты рот закрыть Мешний можешь, пример, да, Или не тебя подел... прорвало? Ты ничего не поделаешь. Здесь четко написано, по каким ты статьям? Рот да, можешь, или 143, ты рот закрыть можешь или нет? Здесь закон. 143-й... Ты можешь рот закрыть? 112 Давай я подбиваю. тебе помогу, смотри, 19, вот 20, этот 19. закон от 17 он февраля, он ну, предусматривает нет, точно нет. так Продеваем же в первой 19. статье освобождение Ты от криминальной ответственности в порядке условиях, определенный я этим отключу. законом, лиц, которые подозреваются, либо обвиняются в совершении преступлений в период с 23 декабря 2013 года. По день набрания чинности, по день набрания силы этим законом исключительно э, преступлений, предусмотренных статьями и перечень статей. Какие перечень статей? Прочитай. Что? Первые две статьи прочитай. Что такое? Прочитай Я... первые две статьи, не ссы. Да, 109, прочитай. 100, 109 110, 161. Суть не, не в этом, ты не суд. понял. А в представь, соответствии... тебе, представь голубь, подожди, молодец. Он все-таки набрался смелости. Это закон. Этот закон был принятый. А теперь читаем, что такое 109-й статья. Этот закон был принятый в январе. А теперь читаем, что статья. 109-я статья. Ты не Ты просто, ну, вот просто подарок судьбы, чувак. У кого Украина? Я в шоке с тебя. Украина. Все, я набираю. Тебе, чтобы понять читать, логику, или логику или тебе или нет? нужно соглашение открыть. Ты понимаешь? готов 109 статью читать или нет? Тебе, Я еще раз повторяю. Ты, ты готов читать или тебе, нет? Тебе, чтобы я логику могу понять украины, события, тебя, нужно открыть статью. соглашение. Готов или нет? К чему? 109 готов читать? Я знаю, что пишут 109 статьи. Тогда прозвучь, озвучь. Еще раз повторяю, Озвучит. этот закон был Озвучит, принят в январе. Ты меня Поражите. слышишь? В январе. Все. А, все, этот человек опять сдувается. Я озвучиваю, что написано. 109 статья. Я сдуваюсь. Короче, слушай сюда. Смотри, что тут пишут. Смотри, что тут пишут. Смотри в экран. Или свержение. Крессон На три в экран, головастик. давай, я выключу а так, микрофон, ты пока там будешь читать. Херню всякую. Я в шоке просто. вторая часть два. Публичные призывы к насильственному изменению. Или Это же. Будешь готов ответить а на мой вопрос, вопрос или послушать. На основании этих двух статей. Уважаем здоровье. Мы бойцы 5-й окремой и механизованной бригады выполняем свои боевые задания на Запорожском направлении. Звертаємося до команди Кіт Лекс з проханням про допомогу в зборі коштів на авто та комплект зимової резини до нього. Сума збору 300 тисяч гривень. Ми маємо потребу в цьому авто для підвозу БК та особового складу на позиції, зв'язку з погіршенням погодних умов. Дуже просимо долучитися до цього збору. Слава Україні! Героям слава! слава! Вот он Когда было объявлено аТО. Службе АТО? Службе а ну покажи оператор. мне постановление. Указ президента. Слово, Указ президента про ато. Найди давай. покажи дату. Последнее слово. Указ президента о назначении проведении да. антитеррористической операции. Дата. Все. все. Все, с ним все понятно. Дату, Мои дату мне назови. Дату. Все, пускай учат матчей. Вот такой цепсов. Дату он, назов... Дату мне назови. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію мені цікаво, що ви думаєте.